где-то плачет ива, да не где-нибудь, а вот она, как и прежде, в речку молчалива, словно девица печальная, бледна, все глядит с утра и до темна. Ветер страстный налетит игриво, русы косы деве растрепав, что-то шепчет, а она ж стыдливо, головой склоненной к берегу припав, ждет лишь одного, к другим слепо. Вот сидишь в тени плакучей ивы, льется грусть безродной.